Мария начала изучать язык жестов, чтобы лучше понимать слабослышащую маму. Когда она только осваивала жестикуляционные манеры, то и представить себе не могла, что погружается в отдельный, причем ничуть не ограниченный, а вполне себе безграничный мир самовыражения, в котором есть место даже песням. Проповедь подвала в мои будни таракана, без работы бакалавров, комнатушных партизанов, подноготные затворы, кэмани, мерки порталов, марой трюки, приготовься тут, будни таракана. Я по профессии хореограф, и для меня, наверное, жест и какое-то движение, эмоция — это гораздо более емкая какая-то субстанция, более информативная, чем просто слово. И иногда мне легче показать, чем сказать или сделать. И, наверное, да, жест — это очень иллюстративный способ выражения, очень эмоциональный. Есть два жеста, которые обозначают примерно схожие значения у них. Это испачкать, да, или, такой, испачкать, замарать, испортить. И жест облить грязью, да, жест облить грязью выглядит вот так. Облить грязью. Вот как сказать на языке жестов «я тебя люблю»? Мы все поймем это? Я думаю, как минимум почувствуем. «Я тебя люблю» на языке жестов будет выглядеть так. «Я тебя люблю». Мне кажется, что это очень ясно и понятно. Здесь, мне кажется, всегда показывается какая-то душа, что-то очень теплое, близкое. Любое средство общения идет по пути упрощения, ведь все гениальное просто. Сегодня невербальные способы передачи информации у молодежи в приоритете. Так, язык эмодзи в последнее время развивается настолько стремительно, что уже претендует на самостоятельную коммуникативную систему. Задания на понимание идеограмм уже входят в обязательную программу организации индустрии развлечений. Так, городской культурный центр «Планета» провел конкурс песен, зашифрованных в эмодзи, в котором приняли участие известные шоу-вумен города Мария Кених и Зарина Минкина. Какой милый смайлик. Мальчик и девочка, ножки, Он вспотел. дождик. Смайлик вспотел. В смысле, смайлик вспотел? То есть он- Так, подожди. А я шагаю. Не знаю, шаги какие-то, Как его? следы. Я эти Стас следы. Костюшкин. Маленькие ножки топают по дорожке. Молодец, молодец. Современные автоматизированные системы перевода могут преобразовать любое словесное изречение в простой и понятный набор символов. К примеру, Михалковское «Славься Отечество» наше свободное может выглядеть вот так. Как мы видим, графического аналога слову «свободный» не нашлось, это у нас английское «free» в квадрате. А если положить пушкинское, скажем, «у лукоморья дуб зеленый», на язык эмодзи, то результат тоже мало кого впечатлит или вдохновит. Поэтому без слов, наверное, не обойтись. В некоторых случаях без них никак.